Я так розумію, що це економічні чи політичні питання, тобто коментарі якісь мають, немає. Можемо роздавувати, що це і економічні, і політичні, політичні ситуації, економічні. І О, добре, і питання. Добре, да. і насправді да. на питання, ми що приступу да. цій ситуації я пропоную пані Кішин вам слово. Давайте поки будуть прославити мікрофони, я ще хочу сказати, що е, не, не влада повинна дякувати бізнесу, а бізнес повинен весняти мати голову і казати про це владу, що саме ми є планиками податків. Я на кожну свою зустріч починаю з того, що нічого в цьому місці, в цьому році не відбулося, якщо б ми не заплатили податки в той бюджет, не змог би Владислав Анатолійович і вся команда депутатська в тому числі нічого зробити, а це саме завдяки бізнесу, завдяки тим е е денежкам, які вони платять і в місцевий бюджет в тому числі. Це перше. У Фейсбуці є сторінка, вона називається Перевірки Чернігівського відбуду. Я всіх прошу долучитися до цієї сторінки для того, щоб ми швидко реагували на якісь перевірки в Чернігові, для того, щоб ми якраз рухались на захист своїх самих прав. І третє, як сказав Кірш, це афера века» назвати підвищення податків, підвищення заробітної плати. Я совсем вы сказали, что вот все сказали что они разные дядывали. Они нормально, они дятывают. Они дядывают. Они дякуют МВФ, который наполняет их бюджет. Все нормально, ребята. Ну, им все хорошо. Вот когда, если вы они по-другому Я отношению. Я скажу, наш план выехал. до бізнесу Він каже, а, а те, що мені багато, я потеряю грошей. Ні, він сказав так. Він сказав, оптимізуйте свої доходи, доходи. доходи. А чого він не хоче? Що, дуже... що, що робити в даній ситуації? Ми тут достатньо умні, взрослі люди, Говори, і До этого СМИ и до этого другие взрослые и умные люди в виде экспертов и других. Мы все говорим о следствии. Мы стесняемся и боимся назвать причину происходящего. А отсюда что делать? Причина очень простая и очень страшная. В Украине нет народа. Повторяю, в Украине нет народа. В Украине есть население. Никакой народ не терпел бы стадо и эту преступную группировку, которая называется нашей властью. Ни один народ не стал бы терпеть. Не смешны вот эти вот мальчики в камуфляже, которые выступают, это ну, немножечко к вам, которые выступают по телевидению и рассказывают, что наш главный враг сидит на, на, это самое, на печерских холмах, это всякие батальоны, добровольческие и прочее, прочее. Если ваши враги сидят на печерских холмах, на что вы делаете? Поэтому я, имея огромный опыт защиты, суда, других органов наших украинцев, говорю четко и ясно, что украинцы не восстанут. Украинцы это нация терпимых. Поэтому, что я предлагаю? Я предлагаю молодежи бежать из этой страны. Я все Я вообще расчет да? Молодежь убирает. В принципе, обратите внимание. вот тема, что пора да, валить. Да. Да, да. Если э, уже пишут, пора валить, самые стойкие, кто выживал э, процесс, то я бы рекомендовала задуматься, собственно говоря, власти, потому что кого они уже дальше доить будут, если эти я, уедут. я думаю, что они не Вы не поняли самого главного. И бросают эту информацию. Вы не поняли самого главного. Им не выгодно здесь. Заводы, фабрики и прочее, потому что это объединение пролетариата. Объединенный пролетариат может восстать против, э, против э, печерских жидов. Он дело в том, что, э, что что делается? Делается все действия, направленные на то, чтобы людей думающих, людей что-то э, ну, мыслящих отсюда убрать с Украины. Э, но дело в том, что остальная основная масса украинцев они не поддерживают таких думающих и что-то делающих людей вот в чем вся беда и поэтому я еще раз говорю думающие и что-то могут ну, умеющие делать бегите Кто это? я, а, не давайте, я это еще уважаемые коллеги я вообще начну с того чем хотела закончить. Вот уже несколько раз звучит слово Шатун. Обожаю это слово. Когда там, я жду, когда меня назовут агентом Кремля. Да? То есть я всегда воевала 13 лет, я воюю с любой властью, которая прижимает а, малый бизнес. И я всегда говорила членам профсоюза, нам все равно, какую партию они представляют. Если они нас душат, значит мы их тоже будем давить и добиваться того, чтобы их больше не было. Поэтому вот как раз бизнес, стоит на державницких э, позициях. Мы как раз за то, чтобы сохранить э, государство. И то, что мы сейчас говорим, вот у нас очень откровенный разговор состоялся, мы просто пытаемся найти пути э, выхода из ситуации. Хотя каждый раз, с каждым разом все сложнее и сложнее. Так вот первое, что я хочу сказать, власть всегда ждет, что мы начнем плакать, что денег нет. Да, что э, последний кусок хлеба все доедают. Нет, мы сейчас не говорим о том, что нет денег у предпринимателей. Это не волнует, предпринимательство это работа на свой страх и риск. Но мы все время говорим, много лет уже что если государство требует от предпринимателей выполнения законодательства, то в первую очередь государство, наша власть, не должны нарушать законодательство Украины, которое они сами принимают. И это наша первоочередная задача. Я снова напомню им, кто есть кто в этом государстве, какие законы должны принимать, какие сроки сколько времени давать на адаптацию. Дальше очень важно самоорганизовываться. Вот сколько раз пока только перед расстрелом бизнес может объединиться. Налоговый Майдан, там, кассовые аппараты, вот тогда мы объединяемся, потом хобби сразу расползлись. Дальше многие, конечно, решают, 320 тысяч не дам, но десятку дам. То есть, ну каждый, ну, где то так считают. Да, и проверяющие просто будут нормально себе жить. Я всегда говорю, что 20 герой конечно, жалко забыть. Вот. лучше уже десятку дать проверяющим. Вот эти общественные организации, эти 10 тысяч, они просто закопают всех коррупционеров. Ровненько. Это второе, то, что мы должны делать. 10 тысяч общественных организаций. Извиняюсь, это уже тариф вы выставили. Это предложение. Да. Это... И все, больше не должно быть организации. Нет. Вы сами собрались, по закону три человека собрались, это уже общественная организация. Какого она направления? Это ваша проблема, профинансируйте сами себя. И еще, на сегодняшний день я просто уже ж, с опытом человек, да? Я понимаю, что сейчас начнут рассказывать. Вот там предприниматели с той партии, с той партии. Я хочу, я обращаюсь к журналистам. На сегодняшний день ситуация такая, что мы будем работать со всеми политиками. Нам нужно протащить законопроект, который снизит штрафы. А это говорит о том, что мы будем работать с парламентскими и непарламентскими партиями. Но я хочу озвучить то, что у нас вчера звучало на нашей встрече лидеров общественных организаций, что мы не дадим в очередной раз партийным лидерам оседлать протесты предпринимателей. То есть мы на сегодняшний день выступаем с экономическими требованиями. То, что экономика и политика переплетаются тесно, это само собой. Но мы имеем опыт, что как только мы допустили любых политиков в нашу эту историю, эту историю оседлали или в другую сторону, то на сегодняшний день мы будем бороться, мы будем сотрудничать со всеми политическими партиями любого спрямования но никому не дадим возглавить и оседлать наши действия и наш протест. Спасибо.